тебя упакованный, нет? Подарочный. Аккумулятор сохлый, наверное, не заведет. 0 градусов. Что за помойное отделение? Это вот лень пошла пукан оторвать от сидушки. Просто вот это еще такой, как чмо, блядь, зарос, блядь. Как это, знаешь, станка нет. Да? Давай заедем, я тебе куплю. Рыжебородый Генрих. С племени викингов. Давай такой сабнеповский, который еще с ручкой так закручивается. Лезвие этот спутник оставится. Такой тебе взять. Хоть на человека похож. Дикобраз какой-то. Так хорошо. А что хорошо? Уже морозы спали. Тут греть нечего. Только знаешь, вот это раздражение идет, собираешь всякую вирусню сюда. Лишние бациллы. Ты еще эту косичку отпусти.
сейчас это... Корову на люк стоит. Кстати, я остановлюсь, ключом приду. Вообще не управляем. Это мягко, когда летом прыгаешь. Печку включить не надо? Не надо. Воспитанный, что ли?
Походу, чья-то тачка кому-то уже мешать ничего. Кого? Там, это, чувак зашел, короче, в ту дверь, где он машину поставил. Не надо, подойдет, скажет. Где дверь открывать? Где машина стоит? Ну, Ты вот так. Да ничего, она ему нахер не мешает. Кого нет? там ключ вставлен. Идет, скажет. Пленных, да, тут держать не то. Да. Бабло не отдает сюда на месяц. Внизу берись. Может так подымем, да вытащим его, что тяжелый, что все. Это компрессоры у тебя. Чё? У меня. Компрессоры с твоей стороны. Я всё равно понял, по-моему. Грудь здесь. Есть там за что взяться? Ну, Давай так. больше надо вперед ходить. Егор, давай толкнем это корыто, блядь. Давай чуть еще. Да ты сам его катишь. Все, иди здесь. Видал велик? Ты говорил, не видел. Да я уже 100 раз видел. Ничего не такого. Поднимать только придется вниз. Она не видел. Ставь. Иди сюда. Дерись. Дрищ, ты коробку взял? Коробку давай подкинешь. Ты держи сейчас.
Вот теперь еще заедешь.